Стук за стеной. Зимой в отдаленном поселке Оренбурга всегда было тихо. Снег накрывал землю толстыми слоями, а ледяной ветер пронизывал все вокруг. В этой глухой тишине пятиэтажка, в которой жил Игорь, казалась еще более одинокой. Отгородившись от мира сугробами, поселок был словно в плену у зимы. Школу закрыли на несколько дней из-за сильной метели. Игорь оказался буквально заперт в своей квартире на несколько дней. За окном все было белым и пустым, как в каком-то заброшенном мире. На улице не было ни одной живой души, и даже его собственные шаги в коридоре звучали как эхо. Как если бы он был единственным человеком на земле. Вечером, сидя за своим столом и делая уроки, Игорь начал слышать странные звуки из соседней квартиры. Это не был просто шум, а какие-то глухие удары. Будто кто-то сильно что-то двигал, а потом бросал. Игорь напрягся, но вскоре снова отвлекся на свои задания. «Наверное, сосед опять ремонтирует что-то», — подумал он и продолжил писать. Но шум становился все громче, особенно поздно ночью. Охи и вздохи перемешивались с шебуршанием, казались все более странными и громкими. Он пытался не обращать на это внимания, но каждый новый звук усиливал его беспокойство. Наступила ночь, и грохот прекратился. Медленно погружаясь в сон, Игорь услышал, как за стеной кто-то начал тихо стучать. Ритмично и еле слышно. Но через несколько минут стук стал похож на метроном, и Игорь провалился в сон. На следующее утро Игорь проснулся, и день пошел своим ходом. Открыв окно, он увидел, как метель все сильнее закручивала снежные вихри, а весь мир за окном становился еще более далекой и необжитой пустошью. Когда он выбрасывал мусор на лестничной клетке, то встретил соседа, который курил у окна. Мужчина, кажется, был в хорошем настроении. Поздоровавшись с ним, Игорь выбросил в мусоропровод пакет и вернулся домой. Тот день прошел, как и другие. Вечером, уже готовясь ко сну, Игорь снова услышал стук, который стал более отчетливым. Тот же ритм, тот же настойчивый звук. Он попробовал снова закрыть глаза, но теперь его беспокоила не только стена. В комнате появился странный запах. Сладковатый, но в то же время тяжелый и противный. Он не мог понять, что это, но, пытаясь разобраться в запахе, под плавные звуки метронома, Игорь уснул. На следующий день запах усилился. Это был не просто запах гнилой пищи или мусора. Это было что-то протухшее и противное. Игорь обошел квартиру, пытаясь найти источник, но ничего не нашел. Никакого мусора в кухне или ванной, ничего подозрительного в комнате. Он решил дождаться, пока родители вернутся с работы, и рассказать им о своих наблюдениях. Когда вечером родители вернулись, они тоже почувствовали этот запах и пришли к выводу, что, скорее всего, проблемы с канализацией, и нужно вызвать сантехника. Ложась в кровать, Игорь уже не мог игнорировать этот мерзкий, всепоглощающий запах чего-то неестественно противного. Тем не менее, спустя час ему все же удалось уснуть. Утром родители, перед тем, как уйти на работу, проинструктировали Игоря, что через час приедет сантехник. Они сказали, что ему нужно проводить его в туалет, где находились трубы, от которых мог идти запах. Спустя час в дверь позвонили. Игорь увидел в глазок мастера спецовки, но когда он открыл ему дверь, впуская в квартиру, сбоку он увидел соседа, который торопливо выбегал из своей квартиры. Сосед был взъерошен, его лицо выглядело изможденным, а одежда была неряшливой. Мужчина сильно хлопнул дверью и быстро побежал вниз по лестнице. «Странно», — подумал Игорь, но закрыл дверь и проводил сантехника в санузел. Спустя 15 минут сантехник сказал, что с трубами все в порядке, и запах, скорее всего, идет с лестничной клетки или от соседей.
Когда Игорь открыл дверь, провожая сантехника, он заметил, что дверь соседа была слегка приоткрыта. Он подумал, что убегая и хлопнув дверью, сосед, наверное, не заметил, как она осталась немного приоткрытой. Закрыв свою дверь, Игорь погрузился в раздумья. Запах был настолько невыносим, что главной его задачей стало найти его источник. И если он был не в квартире, значит шел откуда-то из подъезда. Он приоткрыл двери своей квартиры и снова взглянул на дверь соседа, которая по-прежнему оставалась немного приоткрытой. Недолго думая, он осторожно подошел и толкнул дверь. Резкий, отвратительный запах хлестнул его по лицу. Игорь закрыл нос футболкой и аккуратно вошел. Темнота в квартире казалась такой плотной, что он едва мог видеть перед собой. Проходя по коридору, он заглянул на кухню и увидел, что окна заклеены какими-то газетами и почти не пропускают свет. В конце коридора была дверь, которая, как подумал Игорь, ведет в гостиную. Подойдя к ней, он повернул ручку и медленно открыл дверь. В темной комнате, при кромешной темноте, он, не заходя в комнату, стал присматриваться к очертаниям мебели. Кровать посередине, справа большой шкаф. Но в тусклом свете из коридора, который из-за спины Игоря немного освещал комнату, он заметил темное пятно в углу комнаты. Напрягая взгляд как мог, Игорь всмотрелся в темноту и увидел очертания кресла. Ему показалось, что это просто стул, на который навалены вещи. Но что-то жуткое было в очертании этой тени. Сделав несколько неуверенных шагов, он оказался на расстоянии вытянутой руки от кресла, и мир вокруг резко сузился до небольшого туннеля, а в виски ударил страшный пульсирующий грохот. В кресле качалки сидела женщина в белом платье с яркими лентами. На первый взгляд она казалась просто спящей, но что-то было не так. В состоянии нарастающей паники Игорь не мог оторвать от нее взгляд, а привыкающие к темноте глаза стали вырисовывать на лице женщины страшные детали. Лицо женщины было ужасно искажено, покрыто пятнами и язвами, а нижняя челюсть отвисла, создавая впечатление, что она кричит, но не издавая при этом ни единого звука. Перед ним была мертвая женщина, труп, который уже давно не был человеком. Не помня себя, Игорь выбежал на лестничную клетку, в панике пытаясь открыть дверь своей квартиры. Но дверь не поддавалась, и бешено дергая ручку, он понял, что она захлопнулась прямо за ним, запершись изнутри. Ключей у него не было, и первой мыслью Игорь подумал, что надо быстро бежать вниз. Готовясь к рывку по лестнице, он боковым зрением заметил что-то, быстро появившееся в темноте дверного проема квартиры соседа, из которой он только что выбежал. Борясь с желанием бежать по лестнице, сломя голову, он медленно повернулся и увидел, как та самая женщина стоит в дверях соседней квартиры. Остатки сознания в голове Игоря кричали, что это невозможно, но она стояла и смотрела на него своими темными и пустыми глазницами с гримасой, изображающей нечеловеческий ужас. Окончательно рассудок покинул Игоря в тот момент, когда, не в состоянии оторвать от этой ужасной картины взгляд, он понял, что женщина вышла за порог и начала медленно плыть к Игорю. Все начало темнеть и искажаться. Последним, что Игорь почувствовал, был глухой, но уже неощущаемый удар. Очнувшись, Игорь увидел лицо своей мамы. Немного осмотревшись, он понял, что находится в своей кровати. В голову отдавалась тупая, пульсирующая боль. Мать сразу начала расспрашивать Игоря о том, что случилось. Она рассказала, что ей на работу позвонила соседка из квартиры сверху и сказала, что, спускаясь по лестнице, чтобы сходить за продуктами, она нашла тебя лежащим у нашей квартиры.
Соседка сразу же позвонила родителям, и пока те ехали, вокруг Игоря уже находилось несколько соседей, пытавшихся привести его в чувство. Артём стал рассказывать маме и отцу все, что помнил. Они слушали его, и их лица становились все более серьезными. Вдруг, через несколько минут, отец быстро ушел из квартиры. Спустя минуту он вернулся бледный, как смерть, и сразу начал звонить кому-то по телефону. Мальчик не слышал, о чем говорил отец в трубку, но по его лицу было понятно, что произошло что-то страшное. Почти сразу после звонка в доме начали появляться и суетиться незнакомые люди в белых халатах, полицейские и еще какие-то странные люди. Они задавали вопросы родителям, что-то искали в квартире и спешно двигались от одной комнаты к другой, постоянно выходя из квартиры, а потом возвращаясь в нее. Потом полицейские и какие-то странные люди начали задавать вопросы Игорю, а родители попросили его рассказать им все, как было. Ближе к ночи, когда все эти люди покинули их квартиру и все стихло, Игорь снова лег в свою постель. Оставшись один в темной комнате, он заметил, что запах, который преследовал его все эти дни, исчез. Стук за стеной тоже больше не слышался. Но мальчик чувствовал, что что-то осталось. Нечто темное и незримое, что не исчезло вместе с запахом. Дни прошли. Школу снова открыли, и друзья начали расспрашивать о случившемся Игоре. Он рассказал им все, как помнил, но то, что он узнал, по-настоящему поразило его. История соседа оказалась ужасающей. В новостях писали, что сосед, потерявший рассудок после похорон своей жены, выкопал ее и принес ее тело в свою квартиру. Каждую ночь он сидел рядом с трупом, раскачивая его на кресле качалки. И Игорь осознал, что было источником всех этих звуков, под которые на протяжении нескольких дней он засыпал. Спустя несколько недель бессонных ночей воспоминания начали отпускать Игоря. И уже через месяц он вернулся к нормальному образу жизни. Лишь иногда в кошмарных снах образ той женщины появлялся перед Игорем, отчего он всегда кричал и просыпался в холодном поту. Спустя полгода, вернувшись однажды домой после поездки в магазин с родителями, Игорь помог им разобрать покупки и начал готовиться ко сну. В этот раз он не мог заснуть и ворочался в кровати уже который час. Лежа в полумраке, он уставился в потолок и начал смотреть в одну точку. Спустя несколько секунд все его тело резко содрогнулось в страшной конвульсии. Звук, показавшийся ему громким взрывом, отдался эхом по всему телу. Это был он, тот самый стук из-за стены. Затем еще один и еще.